Всем привет! Сегодня я продолжаю ремонт душевой. Штукатурка. Вот раствор. Вот делаю сейчас вот наполовинку, вот так. Когда она уже вот как внизу высохнет, вот в этой части было. Уже выровняю потом вот эту полностью полосу. Здесь подсохло, все так классно, ровненько стало вообще. Прикольно. Классно, блин. Ну и здесь надо с этой стороны также. Тоже на половинку, потом половинку. Потому что у меня правило короткое, я его укоротил. Чтобы было нормально. В принципе, можно, конечно, и вот так сделать, вот. Ничего страшного, можно даже попробовать все выровнять. Если будет ровно получаться, то можно и так. В общем, приступаем к работе. Смотрим видео.
Вот, все, стенка готова полностью. Эта стенка целая. Эту я потом доровняю верхушку. А тут все ровно уже. Все. Маяк доделаю уже потом. Цемент кончился. И уже перейду на эту стенку. А так уже все ровненько.